По механизму возникновения и звуковому ощущению, получаемому при аускультации, различают сухие и влажные хрипы. Сухие хрипы имеют разнообразный звуковой характер, отличаются продолжительностью, музыкальным оттенком, напоминая то свист, то жужжанье, то гуденье. Более высокие сухие хрипы, дискантовые, возникают в мелких бронхах, более низкие, басовые, в крупных бронхах. Послушайте различные варианты сухих хрипов. Высокие свистящие хрипы при бронхиальной астме лучше выслушиваются на выдохе. Низкие басовые хрипы при бронхите. Громкие гудящие сухие хрипы у больного с эмфиземой легких и пневмосклерозом. Влажные хрипы обусловлены скоплением жидкого выпота в бронхах или патологических полостях в легких. Они напоминают звуки, возникающие при лопанье воздушных пузырьков на поверхности жидкости. В зависимости от калибра бронха различают мелко-, средне- и крупнопузырчатые хрипы, а по своей звучности влажные хрипы подразделяются на звонкие и незвонкие. Послушайте влажные, звонкие, мелкопузырчатые хрипы при пневмонии на вдохе.